Из улиц Вигринберга. Песнь о добром винограднике. Есть у нас виноградник ныне на вершинах в лучах рассвета, у подножий в лучах заката, в океане небесной сини. И сияние роз на гроздьях, и подобны те гроздья персям, упование, томленье мира, материнского млека сладость. Но ушли вы к вселенским весям со своею вселенской жаждой, у колодцев чужих вдали от божественных лоз возлегли. И явились вы в винодельни именитых народов мудрых, и нашли там вино бесценно, то, чем славятся лозы ваши, его в царских хранят сосудах, говоря, для души нет лучше вин из Божьего винограда. Вы спасенье, вода Эдома нашим душам, томимым жаждой, своего не хотим, не надо. Вы не слышите глаз, издревле на Синае шофар взывает: возвращайтесь в родную землю, возвращайтесь к исконным вашим лозам, прочь от всего чужого. Это лучшие в мире лозы, равных не было и не будет. Старых, малых и юных слезы, дев, парней в самом дне и расцвете умерщвленных. Все эти росы, что сияют на гроздьях ваших и блестят на ваших ресницах, поглощают их ваши лозы. Гроздья полнятся вкусом мирры, исцеление сердцам разбитым, облегчение больным и сирым, причащение плодами рая. Царство вспомните, царство, дети, озирая цветенье края. Воздух добрых дождей вдыхая. И меж нами надежды пламя, пронесенное от Синая, шар земной собой облекая, его пением наполняя, в поколениях со дня творенья, от глубин до светил взмывая. Где вы? Что вам поля чужие? Знаменитые садоводы царств великих свою дорогу ищут к вашему винограду, наполняют вином сосуды, виноградною вашей мощью
вдохновляя родные музы, все сердца наполняя пением, ликованием, единением. Виноградник и Иерусалим, мы вернемся, и аллилуйя! Грянет небо и мир под ним. И тогда запоем, пируя, небывалые прежде песни среди гроздьев и кубков пира. Только мы и никто взамен. Лишь на нас упование мира. Оправдаем его. Аминь.